ты заботишься обо всех. Для тебя нет любимчиков и тех, кого ты любишь больше и готов только им дарить свою любовь. Ты Бог. Ты не человек, у которого сердце настолько мало, что иногда еле вмещает себя, не говоря уже о близких и родных. Ты Бог, и сердце твое объемлет весь мир, и ты желаешь, чтобы мы, дети твои, были подобны тебе. Ты трудишься, не покладая рук над тем, чтобы расширить наш круг, чтобы сердце объяло родных, чтобы оно вместило больше людей, чтобы не было больше чужих, а понимали, что ты любишь всех, и каждого ты сотворил и привел в этот мир. То кто мы такие, чтобы разделять людей на добрых и злых? Я сейчас не говорю про явное зло, которое действует через людей, и они не ставят предел тьме. Просто все суды принадлежат тебе, и только ты можешь вынести приговор. И только ты видишь истинность вещей и знаешь логичное завершение их.